Мы находимся в лесном фонде. Вот здесь проходит дренажная канава, которая соединяет речку Зеньковку с лесным ручьем. Она перекрыта. Когда была здесь организована стройплощадка, пошли работы, эту канаву просто перекрыли. Застройщик не имел никакого права это делать. Это нарушение закона. Наш фонд будет добиваться, чтобы эта канава была очищена от грунта.